Я сегодня целый день передвигалась на Мерседесе. И она у меня в гараже. В общем, я пробила колесо, наехала на скорости на бордюр. Оно у меня все сразу же сдулось просто моментально. Это ужас. В общем, ненавижу просто вот такие низкие машины, которые даже еле на подъемник помещаются. Не просто низкие. Вот где вообще, какие предположения, где моя BMW, почему я уже несколько дней езжу на Мерседесе? Пишите в комментариях. А муж у меня поехал его залатать, чтобы я могла завтра опять на нем поехать по делам.